История России в фотографиях представляет. Как Корней Чуковский в костер шишки бросал. Доктор литературы Оксфордского университета, житель поселка Переделкино Корней Чуковский любил выйти к гостям в головном уборе вождя черноногих индейцев. «Не ходите, дети, в Африку гулять. Муха-муха, цокотуха, позолоченное брюхо. Одеяло убежало, улетела простыня». Он известен прежде всего как детский писатель. Сам Чуковский своим главным делом считал критику и литературоведение. Он был крупным исследователем Серебряного века, творчество Некрасова, имел ученую степень доктора филологических наук. Образ сказочника дедушки Корнея несколько тяготил Чуковского, но общение с детьми вдохновляло и радовало его. Чуковский любил подурачиться. Однажды, во время визита к друзьям, он подозвал одного из ребят и спросил, может ли тот громко крикнуть. Мальчик, стесняясь, прокричал вполголоса. Чуковский посмеялся, а теперь послушай, как умею я, и издал мощный крик на все Переделкино. Другие дети в комнате тоже захотели покричать «Корней Иваныч, и я, и я!». Чуковский их выстроил, каждый начал кричать по очереди, и он предложил всем крикнуть разом, изо всех сил. Начался невообразимый ор. После этого Чуковский картинно развернулся и заявил своему приятелю: «Пойдем отсюда, из этого сумасшедшего дома». 2 раза в год на дачном участке Чуковского собирались сотни людей. В определенные воскресенья дети из окрестных поселков приходили поиграть, послушать известных артистов и писателей, зажечь костер. Эти встречи получили название «Здравствуй, лето» и «Прощай, лето». Входная плата была небольшая – 5 шишек. Специально к этому дню строилась эстрада, готовились сценки и пантомимы. Среди приглашенных гостей были Сергей Михалков, Рина Зеленая, Агния Барто, Аркадий Райкин. Сам Корней Иванович часто выходил на поляну в головном уборе индейского вождя, читал свои стихи, а дети хором вторили наизусть. На одном из костров Агния Барто предложила детям прочитать хором «Мойдодыра». Кто лучше всех знает эту сказку? «Я!» – истошным голосом закричал Корней Чуковский. В конце вечера зажигался костер, и в него летели собранные в качестве платы шишки. Вдруг из маминой спальни кривоногий и хромой выбегает умывальник и качает головой. Ах ты гадкий, ах ты грязный, неумытый поросенок, ты чернее трубочиста, полюбуйся на себя. У тебя на шее вакса, у тебя под носом клякса, у тебя такие руки, что сбежали даже брюки убежали от тебя.